Так выглядит большинство фильтров нулевого сопротивления. Многие считают, что это хорошее решение. Пропускает больше воздуха и дает больше мощность. Его не надо каждый раз покупать новым. Можно помыть, почистить, помазать и опять поставить на место. Но так ли часто моют фильтр хозяева мотоциклов? А теперь посмотрите, что в итоге в Airbox можно найти. Делаем выводы. Фильтр нулевого сопротивления – сомнительное решение для городского мотоцикла.